Здравствуйте, друзья! Сегодня я на даче. Дача у меня, слава богу, недалеко от дома. Вот там вот, рядышком буквально, мое село, где я живу. Вот за теми вот горами, вот там уже начинается Смоленск. А здесь на даче, пока супруга будет заниматься конструктивными делами и будет что-то полезное сажать, я решил заняться деструктивными делами и спалить всю вот эту кучу веток. Сделал хоть что-нибудь полезное, залой потом землю удобрим. Эту кучу надо подпалить. Ой, в YouTube столько было разных способов, как зажечь костер. Люди делили спички на 4 части. Ну что-то не хочется мне возиться с лезвием. Было много видео о том, как поджигать костры огнивом. Чувствую себя полным лузером, но нет у меня огнива. Выпускать газ из пустой зажигалки, чтобы поджигать это все дело кремнем, тоже не хочется. Поэтому я решил воспользоваться старым дедовским методом и развести костер с помощью вот такой вот обыкновенной китайской зажигалки. Для этого мы возьмем то, что у меня было в кармане. В кармане у меня была вот такая вещь, которая когда-то была дорогой туалетной бумагой Зева Плюс. И сделаем его вот так. Нажимаем вот на эту штучечку, проходит электрический разряд, и, о чудо, у нас появился огонек. Подносим огонек к туалетной бумаге. Вы посмотрите, она загорелась. Кладем ее вот сюда. И просто на этот огонь кладем старую, никому не нужную траву. А здесь у меня еще, видите, сколько старой малины. И вы посмотрите, несколько секунд, и огонь занялся. Вот оно чудо. Вот как оно бывает все просто. А то, знаете, да, так бывает, когда очень долго занимаешься высшей математикой, потом уже не можешь 2 на 2 умножить, калькулятор требуется. Так и здесь. Конечно, хорошо, когда у тебя есть все, и огниво, и труд. Но это видео особенное. Это видео о том, как зажечь костер с помощью обыкновенной китайской зажигалки. Вот такой костер в усадьбе. Это, наверное, единственный костер, когда задача не сделать его как можно более жарким и большим, а наоборот, поддерживать его вот в таком вот небольшом, но активном состоянии. Чтобы не было претензий со стороны соседей. Чтобы никого не спалить, никто не нервничал. Значит, теперь вот так вот на угольках и буду я дожаривать все эти оставшиеся досочки. Смотрите. Уже почти чисто. А потом сюда мы посадим что-нибудь хорошее.